Звали. Ну, ну, вот такая обширная Короче, 2008 год закончился, начал 2009 год. Мы работали, собственно, я с Маргаритой Казак работал, фотографировал для нее, и снимали фашинфрадское событие. Электронной прессы, кстати, уже там тогда тоже было Очень порядок мало. меньше. Вот. Практически был только э, журнал Житомира, журнал, Житомир Инфотомер Инфо. Житомир инфо. Всё, Всего всё. остального просто не было. Просто не было. Продвигаться было негде, но вот на стрит. Мисс Полесье, мисс студенчество, мисс Бердичево, мисс ЖДТУ, мисс, ЖДУ. Фотографии при этом вот, тоже такого до нас никогда не было. Отдавались там на следующее утро, отсылались прямо на прессу. Потому... Мы подкупали людей, то, что мы делали очень быстро на свои работы. Очень быстро. Сегодня сделали, завтра отпустили. И вот Собыч организовал в 2009 первый э, рок-фест э, «Саботаж». Это... Первый рок-фестиваль вообще. Да, вот, было за городом. Бигуанов, вот. там у нас там была первая совместная выставка с тобой, да? Да, Пождество у тебя было. были рок-фотографии, а у меня были модельные и да, да да Еще фотографии отличные воспоминания двухдневные и Да да. А помнишь еще когда на второй день Димкины фотки с голыми девчонками пообрывали, все пообрывали, пообрывали, пообрывали где-то там порастаскивали. Да. Приятный, то есть был да. такой реальный саботаж, то есть вообще мы повесили их там, а многие люди пообрывали то ли местные, то ли что, то есть для них это было дико. Да. Там, там вообще такое место есть болото и там утопленные кузова грузовиков. І я там і реально затащив на погодних грузовиках черепа грузовиков грузовиків воєнних. Теж фотографировал, так що прямо саботажу теж інтересний фото. Да, там За місяць просто і ці камери вони були в ремонті там, по три місяці, і я той, камерою Дмитра знімав дискотеку. Уже Я меня фотографирую, а на самом деле вместе творит. Потому что не только создание денег, но и 2003 вот. Съемка, какая-то часть съемки готовится, какая-то происходит, как, как, импровизация. как импровизация. То есть иногда, иногда, к счастью, можно... валится кардинально. Не именно за этим. Меня интересует какая-то работа с формой, а то, чего нет, создать. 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 Ну, то есть люди не стоят на остановке вот в такой вот позе, там, например. Или там, или не курят вот так. Не было. И... Я снимал вот такие вот штуки. Один такой календарь обошелся около 100 гривен. Хорошо лица чуть сюда. Хорошо. 10, 15, не только фотограф, но и... Да. Ровчик, отдувайся за меня, ладно? Так, тщ -тщ -тщ. Давай еще так вот ты подними, вот так и так...

Камеры на поле. Папарацци. Спасибо. Почетный гость. Витаем ему почетный гость. Голос нормальный еще. Я твой аж в студию гавловать солован. Ранного портнихи. Пойми теперь я. безалкогольного дня рождения на безалкогольное утро. Тебе безалкогольное пиво, а вдруг это изменит твою тоже так На самом деле, друзья, мы продолжаем праздновать. Впереди самое-самое интересное. Ну и вам маленький вопрос. Скажите честно, чем вас завлекло сюда hd студии? Вот чем? Я сюда мимо езжу. Во-первых, часто. Во-вторых, пацаны пригласили. В-третьих, я приехал за два дня до этого, понял, что пацаны классные, нормальные. Мы с ними о жизни поговорили. Сегодня уже просто тусовка. Ни о чем. Знаете, когда много народу, то по-серьезному ничего не получится. Все пальцы топырят дуру какую-то каждый дает, а вот пока вдвоем трое получается нормально. И плюс секондхен меня очень привлекает. Я на днях, на день рождения, дал полторы тысячи гривен. Она купила одни туфли я одну рубашечку и говорит, хочу еще сапожки. Я говорю, ты не могла в секонд сходить этим, с этими деньгами, да? Такая история. Посему, вот, собственно, кроме того, в маленьких городах, ну, Житомир маленький, не маленький, но, но родной мой город. Я вырос в Житомирской области, в городе Бердичеве поэтому я понимаю этот город, я его там чувствую люблю. А в маленьких городах люди добрые, вы это тоже понимаете. А в больших городах они там скурились сочились, оборзели, а в маленьких городах, ну, у меня ни одной женщины по жизни не было с большого города, чтобы вы Я профессиональный бабник, и вот женщина у меня с большого города никогда не бывала, а только с маленькой. Ну, уже с ними можно поговорить о жизни, о том, о том, еще кофе приготовить там, бутербродики нарежем. А там вот по попробуйте в Киеве познакомиться, да, ждет, когда вы ее гулять будете и кофе в А я какой-то такой, не такой, из кофе в ну, Кому как не меня значит, что чем меньше, тем добрее. Да, а, ну, да, и... Это правда. Ну, это правда, и правда. Краткое пожелание на будущее. Что делать, как делать, в двух словах, в трех словах, как удобно. Я вот не свои слова скажу, хорошо? как-то был один такой мужик Черчилль звали. Когда этому Черчиллю было 90 лет, его пригласили прочитать большую лекцию. А вот большую собралось очень много народа, Черчилль будет читать лекцию. И он вот 10 минут нету, 20 минут нету, час нету Черчилля. И вот там все ждут полтора часа, наконец выходит. А ему нет, 90 лет. Он выходит на кафедру, становится и говорит, Никогда не сдавайтесь! Никогда! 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 не вышел. Вот я тоже самое скажу этим пацанам, потому что им остается просто никогда не сдаваться. Спасибо так, вы. Спасибо а, большое. А, друзья, у вас, у вас на самом деле вопрос, но все просто. Практически в каждом магазине в Житомире заходишь, на прилавке лежит Чечели, ему 90 лет, и он разговаривает. Друзья, продолжаем праздновать дальше. Меня, меня, меня! ты двигаешься Там нормально все? Мы за тобой все пересеяли. Чего ты Снимаю. Димка самый высокий, а девка самый низкий. Да, Роман уже